Студия Романа Пестерева представляет. Вы смотрите телеверсию первого онлайн-журнала в Якутске «Умный город». С вами Елена Аргунова. 27 июня состоялась Всероссийская конференция «Электроники Якутия». В прошлом выпуске мы познакомили вас с представителем компании IBM Анастасией Близнюк. Сегодня вы увидите эксклюзивное интервью с представителем компании Microsoft Александром Чернышовым. Ощущения, впечатления достаточно позитивные и хорошие. Позитивные тем, что я приехал домой. Значительную часть времени провел в Нерюнгри, вырос, но приезжая в Якутск, я приезжаю на родину к себе, в республику. Это первое. Второе, если говорить про конференцию, у нас в текущий момент развивается достаточно интересный проект, называется «Город будущего», или там City Next, как у нас говорят. Я, мои коллеги выступили с докладами, практически продемонстрировали то, в каком направлении мы сами движемся и чем мы можем помочь в рамках реализации стратегии электронного правительства регионального в Якутии. Состоялся плодотворный разговор и с руководителями профильных министерств, Министерства связи. Мы достаточно хорошо пообщались с руководителями ведомственных учреждений, поэтому для нас, как для компании, очень полезно оказался визит. Ну, во-первых, самое главное, надо соблюсти основные формальные требования, каковыми является, как ни странно, отсутствие вредных привычек. Это, опять же, достаточно серьезный, высокий уровень знания английского языка. Это обязательная возможность перераспределять свое время таким образом, чтобы порядка минимум 50% рабочего времени находиться в командировках. Это тоже не для всех просто. Ну а дальше просто уже оцениваются твои деловые качества, и в первую очередь те качества, которые касаются возможности исполнения поставленной цели. Отбор непростой. С другой стороны, это замечательная школа. Если вы проработали в компании хотя бы год, два, тем более 3, это на будущее очень сильно изменяет ваш подход к жизни, к организации своей жизни, к организации вашего бизнеса. Это замечательная школа. Я и с Биллом Гейтсом встречался, и с Стивом Балмером общались, и с Кевином Тернером, как раз руководитель, топ-менеджера компании Microsoft. Они замечательные люди. Замечательные люди именно потому, что как люди они ведут себя, разительно отличаясь от уровня поведения топ-менеджеров ведущих бизнес-компаний России. Они очень открыты, они очень демократичны, они не снобы. Они очень требовательны на работе, но как только ты вышел из кабинета и, например, пьешь кофе где-нибудь в коридоре, можно запросто прийти, побеседовать на любые темы. Такое ощущение, что они не небожители айтишного Олимпа, а такие же, как и ты. Вот это всегда приятно располагает. Если наши бизнесмены будут такие, я думаю, мы еще будем лучше жить. Мы к этому идем. Студия Романа Пестерева. ТВ, интернет, билборды, кинотеатры, радио и газеты. Делаем рекламу быстро, качественно, креативно. Студия Романа Пестерева. Звоните 25 30 70. Кинотеатр «Центральный» и интернет-журнал «Умный город» объявляют о старте первого республиканского конкурса любительских фильмов «Шорты». Работы всех победителей конкурса примут участие во втором Якутском международном кинофестивале. Работы принимаются до 1 августа 2014 года. Подробно о конкурсе вы можете узнать на сайте кинотеатра киноцентр.су и на сайте журнала iGorod.pro. Главный приз – профессиональная фотокамера Nikon. Генеральные партнеры – кинокомпания «Алмаз Фильм» и ювелирная фирма «Керге». Генеральный информационный партнер – газета «Якутск вечерний». Вы смотрели телеверсию первого онлайн-журнала в Якутске «Умный город». Читайте нас на iGorod.pro.